Мы на самом деле были шокированы, услышав то, что хочет Саша. Я хочу экшен, что-то безумное, что-то странное. Это будет образ Лас-Вегаса с его яркими цветами, роскошью, золотом и бурлеском. Появится много вызывающих, ярких, неоправданных, неуместных в нормальном интерьере цветов. Мне сейчас вот стоять здесь реально больно глазам. Мы на самом деле даже сами сомневаемся, что в таком интерьере будет комфортно жить. Открывай глаза. Все, можно, да? Да. Ой-ой, не. Смотрите «Школу ремонта» в субботу в 11:30 на ТНТ.